Резво начали, резво. Приятно смотреть. Итак, уважаемые родители, смотрим третий период. Надеюсь, будет маленький прорыв. Пока что еще, я смотрю, еще только начинается кое-какие комбинации. Так, смотрим дальше. Ну давай, ну выходи. Давай вперед. Защита, ну, защита! Не спим! Молодцы, да, более-менее еще ничего, спасли ворота, уважаемый наш вратарь Скибин. Так, пошла атака, ну пошла, ну что ж такое, в одиночку это не справится, надо иногда хотя бы смотреть пас. Ну, ребятки, соображаем быстрее булками, Кузнецов, ну что ты там? Так, пострадавший уже лежит, что-то с ним случилось. Надеюсь, все обошлось. Итак, выходит пятерка мячами. Капитан команды нас сбрасывает. Это, походу, тоже противник капитан. Тоже его. Ильин. Ну, защита, не спим! Пронесло, однако, но иногда бывают такие же моменты. Ребята, соберитесь, да, что ж такое-то? Не суетитесь толпой! Все вперед! Да не ездите вы с паровозиками, да по очереди хотя бы нападайте. Ну. Так, ну, молодец, выбил, молодец. Уже хорошо. Вперед. Походу, соперник не дремлет. Пас, молодец. Хороший, прекрасный пас. Но немножко не получилось точнее. Будем пытаться прорываться. Ну что поделаешь, соперник серьезный попался нам. Так, ну, Скибин, накрой! А, не стал. Ну, бывает. Что поделаешь. Защита плотнее, играй плотнее. Ну, ребята, Скибин, ну что ж такое, а? Обидная шайба.
Ну да. Да уж. Будем дальше смотреть. Но, ну, пас на пятачок, надо играть на пятачок. Так, на пятачок пас. Тут рано выбросил. Выбрасывай, выбрасывай, долго думаешь, долго, очень времени уходит. Куда? Ну что ж такое? А этот состав посильнее вышел, похожий на это. Долго, Паша, думает, долго, иногда надо быстрее выкидывать. Увидел, упал. Так, атака пошла. Ну, лови, Кибин, молодец, накрывай. Ну, молодец. Ну что же. Пошел. Пошел. Надо посильнее бросать, посильнее. Вот так вот.
За линию встань! Неправильно пошел, ну куда, ну. Пошли вперед! Ну зачем? Зачем? Долго думаете?
Не, это не прокатит. Надо играть иногда друг другу пасовать. Хотя бы так. Ё-моё, ну что ж ты делаешь? Пошли. Нет, так не прокатит. Левый был Балашов, ему можно было поиграть. Но тут это никуда. Просто. Вот посмотрите, как играет соперник. Просто. Ага, повезло нам. Ребят, пора уже играть пас. Сколько можно. Одну и те же самые ошибки. Блин, ну что ж такое? По борту сразу. Длина не будет.